Всем привет, мои милые друзья! Рада быть с вами. Сегодня мы ловим ветер перемен для милых, дорогих моих тельцов. Ох, спешит информация к вам. Ветер перемен несет вам только яркие события, только успех и планы на будущее. Выпала карта, я возьму ее, и это будет картой основного настроя месяца. Вот та самая перемена, которая приносит вам возможность любить и возможность творить. Возможность наполнять себя, наполнять мир, наполнять пространство любовью. И все, что вы делаете, вы будете делать только через свою наполненность, мои милые, дорогие тельцы. Это карта, которая будет наполнять остальные все направления, но здесь счастье от того, что вас слышат, вас чувствуют и чувствуете вы. По этой карте будет партнерство. Около вас очень чувственный человек, очень слышащий, очень творческий. В любых направлениях есть ощущение того, что у вас полное взаимопонимание. Вы дышите одним воздухом, вы идете в одном направлении, вы понимаете, как сделать так, чтобы от вашего совместного действия было еще лучше, еще ярче и еще светлее всем вокруг. Но прежде всего, это, конечно, сами вы и взаимодействие с этим человеком. Женщины, тельцы, вы будете любить, и вы будете любимы. Вы будете любить себя, вы будете слышать себя, вы будете очень услышаны вашими партнерами, в том числе в личном плане. Вы будете услышаны своими коллективами, своими друзьями, своими подопечными, своими руководителями. И то, что вы будете говорить, будет приниматься, и это будет раскрывать, развивать любую тему, за которую вы будете браться. И в личном плане, и в плане ваших действий, и в плане вашей работы, учебы, творчества. Хорошая карта наполненности чувствами и светом вашей души. Я очень люблю чаши, это значит, внутри есть радость. И цвет вот этой чаши у каждой из вас и у каждого из вас будет свой. У каждого из вас счастье в душе будет играть определенными красками, определенными оттенками. Отношения. Пятерка мечей. И вот здесь очень интересная карта относительно партнерства. Вы встречаете новых людей, вы идете в своем направлении. А если вы взяли в руки чашу творчества, если вы понимаете, что вы хотите любить именно так, как раньше вы никогда не любили, то те партнеры, которые остаются за вашей спиной, они должны быть отпущены вами душевно. Вы должны расстаться с этими людьми, потому что впереди у вас новый путь. Для многих это будет казаться странным. Кто-то вас не осознает, кто-то вообще не поймет, что вы делаете и зачем вам это все нужно. Но вы знаете, вы внутренне убеждены, вы понимаете, что вы преодолеваете какой-то свой внутренний барьер, выходя в новое окружение. Там за спиной
остаются мечи, которые сложены к вашим ногам, но вам об этом уже думать не нужно. Вы должны просто дальше свою волю собрать в кулак. И возьмите вот этот жезл. Я взяла еще одну карту, чтобы вы понимали направление пятерки мечей. К мечам всегда беру вторую карту, потому что они очень у многих вызывают вопросы. Новые отношения, яркие, творческие, энергичные, жизнеутверждающие, наполняющие вас. И то, что будет радовать и с радостью приносить вам успех. Понимаете, это направление, в том числе и партнерские, потому что это карта партнерства, это карта отношений. Яркие, творческие, очень страстное отношение к чему-то, к какому-то партнеру и заходит в вашу жизнь. Вот очень такое активное действие, я бы сказала. Вы встречаете партнеров, которые готовы начинать проект, и вы встречаете партнера в личной жизни, который яркий, который захватывает вас, и вы для партнера вот являетесь вот таким жезлом, началом какого-то очень яркого события в жизни этого человека. Но это будет связано с любовью и наполненностью, мои хорошие. Королева чаш здесь не зря. Финансы. Король мечей. Получение важного договора, разрешение ситуации, смелое принятие направления своего. Вы смело идете вперед, вы знаете, что вы хотите. Вы входите в зону воздействия, в зону действия, в зону вот, направления человека, который уже понимает, как добиться победы, уже понимает, каким образом ее добиться. У него есть информация. Мечи – это информация прежде всего. И вот вы будете владеть тоже этой информацией. Он с вами поделится. Вы сами, понимая и принимая во внимание все те данные, которые вы получите, вы будете понимать, как вам расшириться в своем бизнесе, что вам предпринять, какие договоры подписать, с кем встретиться и как сохранить на голове вот эту корону. Хладнокровное, очень разумное поведение в течение всего месяца, которое укрепит и разовьет ваши действия относительно ваших финансовых ростов, действий, расширений, достижений. Не бойтесь спрашивать, не бойтесь консультироваться, не бойтесь узнавать, задавать вопросы, искать людей, которые ответят на эти вопросы, специалистов, юристов, банковских сотрудников. В любом случае, вы будете знать и будете понимать, как расширять свой успех. Пустые надежды. Попереживать не удастся, мои хорошие. Заканчивается тяжелый период, и вы знаете, довольно сложно вы идете вот к этому творческому своему замыслу, к любви к своей, к свету в своей душе, вот к такому равновесию, как по королеве чаш. Внутреннее содержание света. Вот вы наполнены, но это трудный путь. Король мечей здесь не зря, потому что вы хладнокровно идете вперед. Вы уже понимаете, что вы знаете, как этого добиться всего в своей жизни. Пятерка мечей – это преодоление своих сомнений. Это довольно сложная карта, психологическая. И десятка мечей – это, конечно же, результат всех ваших внутренних переживаний. Очень сложный выбор вы будете делать в этом месяце. И вот вы знаете, побыть в этом состоянии вам не удастся.
вам придут перемены, заходит чувство любви и творчества. Вот заходит равновесие, заходит радость души. Это в виде партнера, это в виде вашего внутреннего света. Но эту радость и эту чашу вы выстрадали. Но вот побыть вот в этом состоянии, знаете, дальше помучить себя сомнениями, переживаниями не удастся. Вот Вселенная пустит в вашу жизнь солнышко, потому что по этой карте идет восход, и нужно подниматься. Подниматься, брать в руки жезл, брать в руки информацию, энергию свою, творчество и любовь, и идти. Вам дано свыше раскрытие и развитие в этом месяце. Новая волна. Четверочка пентаклей. Вы знаете, желание все-таки устойчивости. И вы поймете, что вы входите в зону какой-то стабильности. Наступает стабильность, финансовая стабильность, ваша творческая стабильность. Вы понимаете, что вы начинаете выстраивать свой тот успех, который вы когда-то намечтали. За спиной, вот там на горе стоит тот самый замок. Это замок вашей жизни, замок вашей судьбы. Вы хотите, кто-либо хочет приобрести недвижимость, кто-то хочет очень укрепить и раскрыть свой потенциал в бизнесе, кто-то хочет добиться результатов в спорте, в науке, в преподавании, в военном деле, в политической деятельности. В любом случае у вас появляется в вашей душе на смену десятки мечей, переживаний, сомнений и так далее. У вас появляются очень твердое убеждение в том, что вы сделали правильные шаги, вы выстраиваете свой успех. И я вам хочу сказать, вы не захотите ни с кем делиться. Это ваш внутренний свет, это ваше внутреннее я, это ваша успокоенность в завтрашнем дне. И это маленькая тайна для вас. Если захотите поделиться, не делитесь, говорит вам эта карта. Вот порадуйтесь своей душе и выстраивайте дальше свой успех. Романтические отношения, трансформация. Очень многое будет изменено по отношению к чувствам у вас. Вы по-другому будете их воспринимать. Вы будете по-другому чувствовать. Вы понимать будете, что то, как вы понимали отношения с партнером, это все не так, все неверно. Вы измените отношения, потому что у вас королева чаш стоит главной картой месяца. Вы по-другому будете оценивать своего партнера, а возможно вы примете в жизнь другого партнера. И для вас это будет счастьем, потому что вы в этом партнерстве чувствуете, вы в этом партнерстве испытываете и ощущаете те эмоции, о которых вы раньше даже не догадывались и не знали. Трансформация полная произойдет, и ваши прежние отношения уйдут назад. Рождаетесь вы новые, рождаетесь вы чувственные, рождаетесь вы прекрасные. Вот тот самый полет бабочки. Происходит трансформация. И вот ползли вы, как гусеничка, ползли спокойно, тихо. Была еда в виде листиков. Давайте вот так посмотрим на эту карту. И все же вы решили взлететь. Вы взлетите в этом месяце, милые мои золотые тельцы. У вас будет ощущение полета. Я возьму еще одну карту, в карте смерть. И здесь четверка жезлов. Вот такие отношения к вам заходят. Я вам хочу сказать, у вас появляется рядом прекрасный партнер. Возможно, даже трансформируется ваш прежний партнер. И бывает и такое. Меняются люди полностью. Понимая, что вот загорается какой-то внутренний свет, происходит просветление, и люди по-другому видят друг друга. Ну и, конечно же, это новые отношения, возможны у многих,
скорее всего, это новые отношения, потому что все-таки это туз жезлов. И эти отношения очень крепкие, надежные, стабильные, успешные. В вашей личной жизни успех и процветание, но только через ваш внутренний какой-то переворот и ощущение нового «я». Вы даже по отношению к себе будете испытывать такие чувства, о которых вы раньше не понимали, не слышали, даже не осознавали, что вас, возможно, будут, возможно, так любить. Вас будут любить по-другому даже, мои хорошие, милые тельцы. Вы встретите другое чувство, и это изменит вас по карте смерти. Окончание. Ну, карта мир. Новый виток вашей жизни. Открываются границы вашего сознания, снимаются блоки. Меняется полностью каждый телец в этом месяце. В любом случае произойдут изменения. Открываются прежде всего вот границы, те, которые вы сами выстроили у себя в вашей душе. Открываются эти границы. И вы можете по-другому воспринимать партнерство, вы можете по-другому воспринимать свое творчество. Вы можете переехать, вы можете понимать, что, возможно, в другом месте, где-то вы для себя определили то место, где вы максимально раскроетесь. Но там вас услышат, увидят, почувствуют, примут, оценят. Четверка жезлов – это человек, который полноценно чувствует вас и дает вам ощущение стабильности. Вам не нужно переживать, что вас предадут, что вам изменят, что изменят мнение о вас в душе. К вам идет ровный свет, свет любви. И вот здесь тоже меняется ваше отношение к миру, к мировосприятию. Вы отбрасываете все, что было в вашей душе до, изменяете себя и понимаете, что у вас наступает новый виток жизни. Радости, перехода на новый уровень сознания, счастья, гармонии, гармония мироздания. Все прекрасно, равновесно, расширяетесь, развиваетесь. Возможно, будут перемены, переезд, перемещение, партнерство из-за границы. Через границы будете общаться. Но для вас не будет границ, потому что вы будете понимать, что пространство-то ведь одно. И это не важно, кто где находится. Главное, что вы вместе. Главное, что вас слышат. И для вас не будет сложно перейти на другой вид деятельности, поменять, принять во внимание, что вы растете и у вас есть рост карьерный. Вы будете смело привносить какие-то изменения и новшества в ваши научные работы, менять какой-то график тренировок, и это открывает перед вами пространство. Вы добиваетесь результата. Потому что все в радость по королеве чаш. Радость. Радость, пятерка пентаклей. И вы знаете, радость от того, что появляется партнер, появляется пространство, где вы можете даже почувствовать себя слабым, чувственным. Вы можете дать себе побыть вот в состоянии слабости. У вас есть на кого опереться. У вас есть помощники, у вас есть сотрудники, у вас есть ваш партнер. Около вас люди, которые с вами, и вам не страшно попросить о помощи, вам не страшно показаться слабым, вам не страшно показаться чувственным, нежным, вот каким-то беспомощным в какой-то степени. Потому что наступает момент, когда вы просто становитесь человеком, а не мощным, сильным и добивающимся результата, как вы всегда тянете на себе очень много работы, и ответственность всегда прежде всего с вами, милые тельцы. А вот в этом месяце вам дадут почувствовать, что вы просто человек, и рядом с вами партнерство. И вы идете в своем направлении, вы развиваете себя, свой проект, свою семью, свои отношения личные. Но
рядом поддержка. Вот это важно осознать будет. Рядом поддержка. Карта Луна, интуиция. Вы знаете, в позиции радости у вас вышли довольно сложные карты. Но в течение этого месяца вы поймете, что главное в вас, в душе, ваш внутренний свет. Вы понимаете, что то, что вы начинаете, а вы начнете, потому что есть туз жезлов, вы обновите ваши отношения, ваш бизнес, обучение. Вы попытаетесь зайти в зону для вас новую. И где-то, возможно, будут сомнения. Препятствия для вас в том плане, что вы вдруг почувствуете, что не обязательно самому всего добиваться, а есть люди, которые рядом, есть партнеры, которые очень чувственные, творческие, очень яркие, и для них в радость тоже вместе с вами развиваться, раскрываться и что-то строить. И это вы будете слышать и чувствовать интуитивно по карте Луна. Вы можете обманываться только тогда, когда вы войдете в состояние страха. По карте Луна это тоже возможно. Вы начнете смотреть в стороны, которые скрыты от вас Луной. Вам не дают видеть перспективу. По этой Луне высшие силы говорят: послушай себя, услышь себя сейчас. Не надо смотреть и выискивать, что же вы построите в результате. Обычно вы хотите видеть результат, а здесь не нужно его видеть. В течение месяца вы получите этот результат, и он вас истинно порадует, потому что эти две карты вышли в позиции радость. Опора. Карта Звезда. Посмотрите, какие два великолепные аркана стали рядом. Опора в вашей силе, в исполнении мечты, в том, что Вселенная рядом с вами, в том, что вы правильно выбрали путь и партнерство, и действия ваши, и интересное занятие для вас. И еще вам очень важно осознать, что вы действительно можете быть известны. Карта Звезда – это еще и признание. И вы не побоитесь этого, вы не побоитесь принять ответственность перед подписчиками, поклонниками, болельщиками, перед учениками, перед своими единомышленниками, перед своим коллективом, перед своим любимым человеком. Даже в этих отношениях вы будете звезда. И рядом с вами появляются точно такие же люди, которые раскрывают себя, которые светятся изнутри. Вот этим светом каждой звездочки, у каждого внутри из вас есть этот бриллиант. И вы раскрываетесь, вы понимаете, насколько вы сильны в течение месяца. Итог. Старший аркан — сила. И вы понимаете, что, преодолевая свои страхи и сомнения, вы бесконечно талантливы, бесконечно сильны. Вы можете добиться любых результатов. Самое главное, одолевая внутренние сомнения. Но вы преодолеете их. У вас очень яркие, мощные арканы старшие. В чем же вам будет подарок от судьбы в этом месяце? Королева жезлов. Ну, вы настолько раскроетесь внутри, вы настолько будете сиять, гореть. Партнерство великолепное. Ну и, конечно, результаты вас порадуют. Вот подарок будет, это результат того, что вы выстраиваете. Это и отношения личные, это и ваша работа, учеба, творчество. Вы понимаете то направление, вы понимаете, с кем вы идете, в каком направлении вы идете. Вы не видите преград по королеве жезлов. И этот жезл с вами, который вы возьмете по отношениям. Яркие партнеры. Вы будете понимать, что эти партнеры выстраивают свой успех. Но самое главное, что вы сами осознаете, что вы в рядах вот этих королевских особ. Вы можете добиться важных результатов. Вы можете выстроить вашу мечту по королеве жезлов и по звезде. Совет Вселенной. Двойка жезлов. На определенный ваш опыт вы будете опираться, но вас уже не остановить.
Возьмете вы в руки вот то начинание. У каждого из вас будет своя тема, мои хорошие. Я не буду выгадывать и угадывать. И я только говорю личные отношения, творчество, работа, переезд, новое место работы, новое место учебы. Вы наметили свой путь, и преград нет. Партнерство издалека, переезд, возможно, знакомство через интернет. Но вы смотрите вдаль, у вас в руке планета. И планета открывает границы по карте мир. Поэтому пространство открывает перед вами границы. Перед вами не будет никаких преград. Прежде всего в вашем сознании по карте сила. И вы будете и выстраивать личную жизнь вот так, как вы ощущаете по Луне интуитивно, а это значит божественно. И вы будете заниматься своим делом в радость. Но, опять же, если вы примете решение. Если вы примете решение оставить все как есть и пользоваться благами первого жезла, вы будете оставаться в том же своем состоянии, в котором были. Это совет Вселенной, а принимать его или нет, воспринимать эти вибрации или нет, это, конечно, право каждого из вас, кто посмотрит расклад. Я вас всех очень люблю, оберегаю. Я рада, что вы со мной. Ищите свой путь, находите своих партнеров, любите, обязательно любите то, что вы делаете, и тех, с кем вы идете по жизни. Радуйтесь каждому дню. Я вас всех люблю. Подписывайтесь, ставьте лайки, приходите на расклады. Всем пока-пока.